Экономика республики все еще восстанавливается от последствий пандемии. Это наглядно показывает ситуация на рынке труда региона. По данным Северокавказстата, в Ингушетии 266 тысяч человек трудоспособного населения. Из них более 180 тысяч имеют постоянный заработок. 81 тысяча людей числятся безработными. Уровень регистрируемой безработицы на сегодняшний день составляет 15%. Это имеется в виду граждане, которые обратились непосредственно в органы службы занятости и зарегистрированы на этот момент, на 1 ноября. Численность зарегистрированных безработных составляет 38,9 тысяч человек, а уровень регистрированной безработицы составляет 15%. Нужно отметить, что на последний третий год, имеется в виду, если сравнивать с динамикой 2019 года, естественно, уровень регистрированной безработицы увеличился именно в 2021 году, особенно пик его был в 2020 году. То есть 63 тысяч безработных у нас в 2020 году было зарегистрировано в центрах занятости населения. Это был высокий уровень регистрируемой безработицы, также и общей безработицы. На сегодняшний день можно сказать, что ситуация на рынке труда стабилизировалась, более положительная динамика, то есть снижение численности зарегистрированных безработных, так и уровня регистрированной безработицы на сегодняшний день. Также и снижение коэффициента напряженности на рынке труда. Количество цифр безработных за последнее время снизилось благодаря республиканским программам. Так, 2 из них реализуются в регионе по линии Минтруда для поддержки как работодателей, так и соискателей. Задача минимум вернуться к допандемийным показателям. Обучение отдельных категорий граждан, которые должны обучены до конца года в количестве 697 человек, но на сегодняшний день почти 94% уже данный показатель реализован и выполнен. Следующие меры – это поддержка предпринимателей, юридических лиц, то есть индивидуальных предпринимателей при трудоустройстве безработных граждан. Здесь цифра больше, конечно, 4339 человек, но на сегодняшний день выполнено 54%, то есть 2573 человека. На сегодня в республике более 500 вакантных рабочих мест. На одно место 77 соискателей. В большинстве случаев нужны специалисты узких специальностей. К нам поступило 509 вакансий в различных сферах, можно сказать. Но больше 50% эти вакансии в медицинской сфере. Там врачи, там, в общем, узкой специализации, большей части врачей узкой специализации, так как онколог, там. И много вакансий поступают тоже от колледжей, можно сказать, тоже требуются преподаватели. И, естественно, данные вакансии, поступающие к нам, большей части, они там выставляют среднюю зарплату. Но данные вакансии не заполняются, так как нет среди безработных с данными квалификациями, с данными специальностями. Также к нам поступают вакансии из-за пределов республики. Чисто по России, даже из севера есть вакансии в различных сферах, можно сказать, во всех сферах, можно сказать. Но на сегодняшний день, насколько мы знаем, нет желающих, по крайней мере, в этом году. Никто не изъявил желания выехать за пределами республики. Большая часть, но не все специалисты узких направлений. Не хватает работников на таких крупных предприятиях, как швейная и обувная фабрики, птицекомплекс «Южный» и сельхозпредприятия республики. Места есть, а вот рабочих рук не хватает. В общем, трудоустроено 2880 человек. Из них 315 человек на вакантные рабочие места, предоставленные работодателями республики. И 2573 человека по 362 постановлению правительства Российской Федерации, вот как стимулирование работодателя при приеме на работу безработных граждан. Все вакансии Минтруда доступны на портале «Работа в России» и на официальном сайте Минтруда Республики. Там соискатели могут трудоустроиться или встать на учет как безработный и получать пособие. Муслим Ганиев, Магомед Дидигов, Новости 24.